Ну, в первую очередь хочу сказать спасибо команде соперника за настоящую борьбу. Это был очень тяжелый и интересный матч. Дали разбросаться Максу Балашову. Забивал в такие очень нужные моменты для его команды. Но, несмотря на все это, мы выиграли подбор. В некоторых моментах выиграли борьбу. Сыграли неплохо в защите, я считаю. И с большими не справились. В принципе, в принципе, все. Были моменты, когда, возможно, показалось, где-то соперник перед вами, это или все время уверенно контролировали? А, ну, были моменты, когда они начали догонять, и, конечно, еще немного добавляет им куража, это зал. Зал, брельчики очень хорошие в зале, которые, как сказать, шестой игрок для команды. Вот. Но, несмотря на это, результат есть результат. Спасибо, главный тренер. Спасибо, Макс. За... Да. На самом деле, действительно, мы, ехав сюда, знали, что простой игрой эта игра не будет. Мы готовились, мы настраивались на эту игру, знаем, что здесь большое количество опытных уже игроков, которые поиграли на различном уровне и достаточно хорошо сбалансированная команда в передней и задней линии. Имеет мощных, высоких центровых, имеет шутеров хороших. Макс Балашов, вот мы его две четверти вроде с ним справлялись, в третьей четверти забил пару своих мячей таких, поймал кураж, и команда сразу подтянулась, зал завелся, начал поддерживать. Конечно, настал момент очень непростой для нашей команды в этот период. Но меня радует, что мы не сломались. Там были качели такие, в которых, что называется, кто бы не забил, тот поломался. И, скорее всего, уже результат больше бы был чисто теоретически да, в пользу той команды, которая имела на тот момент больше морального воодушевления. Но вот именно то, что мы собрались, сыграли от защиты. Подобрали больше в подборе, больше отдали ассистов, меньше совершили потерь. Я думаю, это стало определяющим в плане статистики. А в плане человеческого, конечно, характера. Наверное, наши ребята сегодня были немножко сильнее настроены и больше хотели победить. Проявили силу воли, характер. Это было главным определяющим. Залогом победы.